Друзья, мы живем на зеленой земле, пируем в ночах и сливаем в зале. Неситесь, планеты, неситесь, неситесь, ничем не насытясь. Мы сгинем во мгле, но будем легки на подъем и честны. Увидим, как дети, тревожные сны, чтоб снова далече, целуя, калеча, знобило нам плечи погода весны. Скрежещет железо, и хлещет вода, и блещет звезда, и поют провода, и снова нам кажется мир великанам, и снова легка нам любая беда. Да здравствует время, да здравствует путь, рискуй, не робей, нерасчетливым будь. А если умрешь, берегись, не воскресни, а песня, а песню споет кто-нибудь. Что такое жизнь поэта? Чем богата, чем бедна, чем загадочна она? Жизнь поэта, та или эта, мной испытана сполна. Семь моих десятилетий, сон и бденье, лень и труд, все они со мной умрут. Светлячок в ночном балете гасит бедный изумруд. И от летней ночи брачной, от снования легких звезд, остается червь невзрачный в закромах вороньих гнезд. Так и мне, огня отведов, остается, видит Бог, стать добычей стиховедов, им попасться на зубок. Горько, может быть, не знаю, в чьей-то юности чуть свет, вновь подхвачена сквозная, лучшая из эстафет. Пусть она несется дальше, без оглядки на часы, без раскаяния, без фальши, в блестках соли и росы. Мать моя колдунья или шлюха, а отец какой-то старый граф, до его сиятельного слуха не дошло, как юбку разодрав, на пеленке две осенних ночи выла мать, родив меня во рву. Даже дождь был мало озабочен и плевал на то, что я живу. Мать мою плетьми полосовали, рвал ей ногти бешеный монах. Судьи в красных мантиях зевали, колокол звонил, чадили свечи. И застыл в душе моей овечьей сон о тех далеких временах. И пришел я в городок торговый, и сломал мне кости акробат. Стал я зол из двух сторон горбат. Тут начало действия другого. Жизнь ли это или детский сон, как несло меня 5 лет и гнуло, как мне холодом ломило скулы, как ходил я в цирках колесом, а потом одной хрычевке старой в табакерке рассыпал табак, пел фальцетом хриплым под гитару, продавал афиши темным ложам и колбасникам багрово-рожим поставлял удавленных собак. Был в Париже голод. Понад глубью узких улиц мчался перекат ярости. Гремела канонада, стекла били, жуть была, что надо. О свободе в Яковинском клубе распинался бледный адвокат. Я пришел к нему, сказал: «Довольно, сударь, равенство полно красы, только по какой линейке школьной нам равнять горбы или носы? Так пускай торчат хоть в беспорядке головы на пиках. А еще не читайте, сударь, по тетрадке куй, пока железо горячо». И вот тут пошло. У нас в костях ныла злость и бушевала горечь. Перед ревом человечьих сборищ жизнь была, как песня, смерть пустяк. Злость и горечь, как давно я знал их, как скреплял я росчерком счета те, что предъявляла нищета, как скрипели перья в трибуналах. Красен платежами был расчет,
разъезжали фуриями фуры, мяла смерть седые куафюры и сдувала пудру с желтых щек и трясла их в розовых каретах на подушках, взбитых словно крем, лихорадка, сжатая в декретах, как в многих посылках теорем. Ветер, зори барабанов, трубы, стук прикладов по земле ногой, жизнь моя, обугленный обрубок, прущий с перешибленной ногой, на волне припева, в бурной пене рваных шапок, ружей, знамен, где любой по праву упоения может быть соседом заменен. Я упал, поплыли пред глазами жерла пушек, зубы конских морд, гул толпы, в ушах еще не замер, дождь не перестал, а я был мертв. Дотащиться бы, успеть к утру хоть, это говорил не я, а вихрь, и срывал дымящуюся рухлядь старый город с плеч своих. И сейчас я говорю с поэтом, знающим всю правду обо мне, говорю о времени, об этом рвущемся к нему огне. Разве знала юность, что истлеть ей? Разве в этой ночи нет меня? Разве день мой старше на столетие вашего молодого дня? И опять дождаться, доползти хоть, это говорю не я, а ты. И опять задремывает тихо море вечной немоты, и опять с лихим припевом вровень, чтобы даже мертвым не спалось, по камням, по лужам дымной крови стук сапог, копыт, колес. Та злая ночь, когда окаменел он мой черный плащ, когда доспех пустой на эспланаде, вычерченный мелом, встал на свету и прозвенел мне стой. Та ночь под женский визги треск литавр носилась где-то, шла во мне самом, и комментатор облекался в траур наедине с моим сухим умом. И 300 лет меня любила юность за фальшафиш, за лунный сон кулис. Мы целовались там, где негде сплюнуть, где нечем жить, мы жизнью клялись. Я ждал событий, я дышал в растущем очаровании горя жадным ртом. Потом, когда мой занавес был спущен и брошен в люки крашеный картон и собственному утомлению предан, я понял, до чего оно старо. И за дощатой переборкой бреда скрипел кассир, считая серебро. Тогда какой-то зритель благодарный пил водку, жалкой веры не тая, что он бесплотный, юный, легендарный, что он такой же Гамлет, как и я. Прощай, мое солнце, прощай, моя совесть, прощай, моя молодость, милый сыночек. Пусть этим прощанием окончится повесть о самой глухой из глухих одиночек. Ты в ней остаешься один, отрешенный от света и воздуха, в муке последней, никем не рассказанной, невоскрешенный, навеки веков 18-летний. О, как далеки между нами дороги, идущие через столетия и через прибрежные те травяные отроги, где сломанный череп пылится ощерез. Прощай! Поезда не приходят оттуда. Прощай, самолеты туда не летают. Прощай, никакого не сбудется чуда.
А сны только снятся нам, снятся и тают. Мне снится, что ты еще малый ребенок и счастлив, и ножками топчешь босыми ту землю, где столько лежит погребенных. На этом кончается повесть о сыне. Я рифмовал твое имя с грозою, золотом зноя осыпал тебя, ждал на вокзалах полуночных зою, то есть по-гречески жизни трубя, в хриплые трубы под сказочной тучей мчался наш поезд с добычей летучей. Дождь еще хлещет и напряжена, ночь еще блещет отливом лиловым. Если скажу я, что ты мне жена, я ничего не скажу этим словом, милой, немыслимо мне устеречь на людях, в шуме прощаний встреч. Нет, о другом. Не напрасно бушу я, движется в окнах природа. Смотри, в раму зари, на картину большую, рельсы, леса, облака, пустыри, за Ленинградом, за Магнитогорском, тонкая тень в оперенье заморском. Сколько меж нас километров легло, сколько, о, сколько столетий промчало, дождь еще хлещет в жилое стекло, ночь еще блещет красой одичалой. Неокончательно созданный мир рвется на волю из книг и квартир. Вот он в знаменах и в песнях, и в грубых контурах будущих дней. Преврати нашу вселенную в свадебный кубок, чокнемся в честь прожитого пути. Я люблю тебя в дальнем вагоне, в желтом комнатном нимбе огня, словно танец и словно погоня, ты летишь по ночам сквозь меня. Я люблю тебя, черный от света, прямо бьющего в скулы и в лоб. Не в Москве, так когда-то и где-то все равно это сбыться могло б. Я люблю тебя в жаркой постели, в тот преданьем захватанный миг, когда руки сплелись и истлели в обожании объятий немых. Я тебя не забуду, за то, что есть на свете театры, дожди, память, музыка, дальняя почта и за все, что еще впереди. Поэзия, я лгать тебе не вправе и не хочу. Ты это знаешь? Да. Пускай же в прочно кованной оправе ничто, ничто не сгинет без следа. Ни действенный глагол, ни междометие, ни беглый стих, ни карандашный штрих, едва заметный в явственной примете, ни скрытный отклик, ни открытый крик. Все, как умел, я рассказал про Зою, и в зеркалах твоих отражена, она сроднится с ветром и грозою, всегда невеста, никогда жена. И если я так бедственно тоскую, поверь всему и милосердно будь такую Зою, в точности такую, веди сквозь время в бесконечный путь и за руку возьми ее. И где-то, когда заглохнет жалкий мой мятеж, хоть песеньку сложи о ней, одетой в ярчайшую из мыслимых одежд. Поэзия, ты не страна, ты странник из века в век. И вот опять в пути, но двух сестер, своих союзниц ранних, смерть и любовь
со мною отпусти. Я убеждаюсь непрестанно, что мир еще загадок полн. Изгибом девичьего стана, сверканием молний, пляской волн, но безрассудно и бесплодно сжигаю честный черновик за то, что к трезвости холодной он недостаточно привык. Что ж, значит, дальше не поедем? Разорван беглый наш союз. С тетрадью, как цыган с медведем, я на распутье остаюсь. Искусство делают из глины, гаданья, гибели, огня. Я данник этой дисциплины. Не осуждайте же меня. Ни в какую щель не прячась, оглянись, художник, вокруг. Прозорливость, зоркость, зрячесть служит мастеру раньше рук. Не обводит циркуль круга, искажает линза объем. Первый встречный ближе друга в беспокойном деле твоем. На просторе неохватном, где ханжа уважает ложь, накали на доску, ватман, свою правду вынь да положь. Отыщи свой путь по звездам, понехоженей, посвежей, ибо мир еще не создан, новых требует чертежей. Завари покрепче зелье, страх долой, отчаяние прочь, обходя моря и земли, вижд и внемли, плачь и пророчь. Это было в начале века меж Парижем и Барселоной. Ранний час, короткое веко, неизвестный пункт населенный. Зашагал он прямо с вокзала мимо старых церквей и башен, словно время так приказало. Будь беспечен и бесшабашен, никуда не спеши, все будет, если ты по-прежнему зорок, а меня с тобою рассудит кто угодно лет через 40. Ненароком голову вскинув, он увидел на шумном рынке двух оборванных орликинов, кувыркавшихся по старинке. Старший был мускулист, громоздок, отличался хваткой бульдожьей. Младший выглядел как подросток, красотой не блистал он тоже, но они работали храбро, детвору смешили на диво. Подошел к ним художник Пабло и промолвил весьма учтиво: «Добрый день, господа артисты! Может быть, такое свидание нам подстроил и впрямь нечистый в голубом раю мироздания? Вам бы раньше на свет родиться, не житье сейчас орликинам. Впрочем, ради славных традиций по стаканчику опрокинем». Вот расселись трое в харчевне, херес цедят, сигары курят. Об актерской доле плачевной, о политике балагурят, а кругом веселье и гибель, дым очажный в тесных жилищах, в сотнях обликов, кто бы ни был, голубиная кротость нищих. Это жизнь во всем неохватном, в бестолковом ее прибое. Надо смело вместить на ватман грязных брызгов лицо рябое, надо сделать лицо любое ломким мелом или хрупким углем, чтобы оно насквозь голубое запылало сумраком смуглым.
Тут подсела к столу девчонка. У нее глаза маслянисты, под гребенку стрижена челка, на ключицах бренчат маниста, говорит нахалка без грусти: «Кавалеры, привет и здрасте! Отвечайте, только не трусьте, подхожу ли я вам по страсти?» Отвечает художник глухо: «Не подходишь, не по карману, мы бедны. Ты, знатная шлюха, слишком тратишься на румяна, да и с виду больно, шикарно. Топай, миленькая, отсюда!» Но кричит она: «На пол шваркну вашу выпивку и посуду, чтобы вам не пилось, не елось, не жилось на свете, бандюги!» Ишь, какая! Хвалю за смелость. Знать, недаром росла на юге. Жаль, что морда от слез опухла. Не разжалобишь так мужчину. Успокойся, чертова кукла. Озорство тебе не по чину, а истерика не по рангу. Не срами ты публичных сборищ. Вторглось время в их перебранку. Что ты с бедной девчонкой споришь? Спорь со мной, с 904-м, не последним лихим и лютым, с самим Господом, с самим чертом или с другим любым абсолютом, а не то молчи, если хитрый, и боишься моей острастки, и черны для твоей палитры моего ликования краски. Береги и запри их в ящик, чтоб не вышли из-под контроля, и в жилищах прочно стоящих потолков бы не пропороли, не сломали поющих скрипок, не будили бурь в океане. Погляди, как стан ее гибок, не найдешь другой окаянней. Береги ее, подари ей за три су колечко из меди, назови ее хоть Марией в самой вечной из всех комедий. Я лечу над тобой, сгорая жарко пышущими крылами. Вот он весь от края до края, мой закат, превращенный в пламя, моя ночь над землей Европы дожидается третьей стражи, сумасшествия высшей пробы, мертвых петель в крутом вираже. Я лечу над тобой, художник, как шумят мои крылья, слышишь? В день тревожнейший из тревожных ты мой шум на холсте напишешь. Ты узнаешь в хохоте шторма, в кораблекрушениях и битвах, как трехмерная рухнет форма для сердец на куски разбитых. Нет пощады и нет покоя тем, кто песню мою услышал. Понимаешь, время какое, на какую работу вышел? Не робей! Нам обоим надо видеть дальше всех телескопов. Будет в Гернике канонада, встанут мертвые из окопов, встанут рядом ярость и жалость. Но любое на свете хрупко. О, как робко к тебе прижалась некрасивая та голубка, как далек полет голубиный, как бесцелен он и бесплотен, но раскрытый настежь глубиной нерожденных тобой полотен. Не робей, силач коренастый, впереди крутая дорога, твоей жизни хватит лет наста, а бессмертью не надо срока. Кончен день,
И в балагане жутком я воспользовался промежутком между сколько света и низги. Кончен день, изображенный резко, полный визга, дребезга и треска. Он непрочен, как сырая фреска, от которой сыплются куски. Все, что было, смазано и стерто. Так какого, скажете вы, черта склеивать расколотый горшок? Правильно, не стоит, неприлично перед нашей публикой столичной славить каждый свой поступок личный, хаять каждый мелкий свой грешок. Вот она, предельная вершина, вот моя предельная машина, ход ее не сложен, не хитер. Я слагатель басен и куплетов, инфракрасен, ультрафиолетов, ваш слуга, сограждане, и следовательно бродяга и актер. Выдумщики, сказочник вселенной, Фауст со спартанскую Еленой, Дон Кихот со скотницей своей, Дон Жуан с любою первой встречной, верный муж с подругой безупречной, новосел приморский и приречный, пратец несчетных сыновей. Век недолог, время беспощадно, но на той же сцене, на площадной, жизнь беспечна и недорога. Трачу я последние излишки и рифмую бледные мыслишки. О смерти знаю понаслышке, так и существую, ваш слуга. Благословляю новый труд и все, что трудно в нем. Кремень, кресало, жесткий труд, старинный спор с огнем. Благословляю долото, смычок, резец, весло и песни новые про то, что ветром унесло. Благословляю свет в глазах и шум в ушах, и звон. Внезапной молнии зигзаг, резнувший горизонт. Благословляю силу рук своих, любых чужих, с утра включенных в тот же круг. Их помощью я жив. Благословляю сон детей в тот ранний час, когда из стольких свадеб и смертей рождается звезда. Благословляю вас, друзья, гранильщики чудес, вина хлебнув, сухарь грызя, мы отгуляем здесь, у нас, товарищи мои, дорога далека. Мы, сыновья одной семьи, мы проживем века. Посвящается Ии Савиной. Санкт-петербургская девица отъявленного поведения должна была в театр явиться через 100 лет со дна падения под пьяный гомон, гам и гик, под вопли низменных клевет. Для зрителей и для других сама в себе ярчайший свет. Она, как Фрам, пришла на сцену к высокой роли, не готовясь назначить истинную цену на Достоевского, на совесть. Должна была сама расти и вырасти до самых звезд, чтобы другой рыдал «Прости!» сквозь сотню лет за сотню верст. Говорят, что в промозглом морге ты разъят на кости и нервы. Я селюсь у тебя в каморке, не последний жилец, не первый. Черный смокинг и гимнастерка, все, что было, срок отслужило, да и в книге домовой стерто имя отчество сторожило. Если веру дать кривотолкам, то скрывается от погони твой двойник в униженье долгом. Он в Шанхае или в Сайгоне признается не тем, так этим, что от голода и со скуки эмигрировал в 33-м
и женился на потаскухе, петербуржец начала века. Все неправда. Ты встретил гибель под блокадную канонадой, безнадежно без вести выбыл, отработал конец как надо. Сколько рукописей осталось, неразобранных, недочтенных, как смертельна твоя усталость, как пленительно для девчонок. Век кончается, чур, внимание! Из захламленных выйдем комнат, эти набережные в тумане твою тень и повадку помнят. Ты опять выходишь на Невский со своей подружкой глазастой, и как будто бы Достоевский говорит сновиденье: здравствуй, петербуржец начала века. На сухой гуаши плаката, сквозь глазницы кирпичных брешей рдеет кровь твоего заката. Твой талант еще не воскресший, распахни же под ветром ворот, позабудь, как бывал истаскан, про тебя мне сказочный город рассказал правдивую сказку. На Васильевском, сголодая, беспричинно ветер крепчает и отчаивается, рыдая, что твою подружку встречает. Вот оно, твое воплощение и твоя последняя веха, рядовой боец ополчения, ленинградец начала века.